Никогда не ходи в гости к таким людям, даже если сильно просят и даже если они твои друзья. Просто поверь, иначе испортишь свою жизнь. Проверено лично. Первые – люди, которые когда-то кого-то подставили. Вторые – те, кто постоянно вмешиваются в чужую жизнь. Третьи – сплетники. Четвертые – наглые люди. Пятые – те, кто любят делать гадости из-под тишка. Шестые – вечно всем завидующие люди. Седьмые – любящие всеми командовать. Восьмые – те, которые считают и всегда пытаются показать себя умнее тебя. Девятые – твои бывшие. Десятые – вечно недовольные жизнью.